Метель снаружи все еще выла, словно дикий зверь, сотрясая заиндивелые окна уединенной дачи Виктора. Внутри тихо шипел огонь в каменном очаге, тени плясали по бревенчатым стенам. Елена сидела, свернувшись калачиком в углу дивана, поджав колени, тяжелое вязаное одеяло едва защищало от пронизывающего холода, который, казалось, пробирал до самых костей. Голос Виктора нарушил тишину. «Елена», — медленно произнес он, и в его глубоком голосе слышалась вся невысказанная прошлой ночью правда. «Нам нужно поговорить о том, что произошло», — сердце сжалось. В голове пронеслись образы прошедшей ночи, шепот признаний, едва заметное прикосновение, от которого по спине пробежали мурашки, и то, как глаза Виктора горели чем-то, чему она не могла дать название. Она избегала его взгляда, притворяясь, что сосредоточена на потрескивающем камине. «Знаю», — наконец пробормотала она, и ее дыхание превратилось в легкий туман в холодном воздухе. «Но, как только мы об этом поговорим, пути назад уже не будет». Виктор подошел ближе, его тяжелые ботинки почти не издавали звука по деревянному полу. Его присутствие в маленькой комнате ощущалось подавляющим. «Никакого назад, Елена. Только вперед». Что бы ни значило для нас это «вперед», из дверного проема кухни Алексей, человек, который должен был быть просто соседом, просто другом, молча наблюдал за ними, сжав зубы. Он пришел раньше с припасами, утверждая, что заботится об их безопасности во время шторма, но его глаза говорили совсем другое. Он видел, как изменилось поведение Елены, как смягчился ее голос в присутствии Виктора, как слегка дрожали ее руки, когда их взгляды встречались. «Вам обоим стоит что-нибудь поесть, пока еда не остыла», наконец сказал Алексей нейтральным, но резким тоном. Елена встала, протиснувшись мимо Виктора, не встречаясь с ним взглядом, и последовала за Алексеем на кухню. В воздухе витал запах свежего ржаного хлеба и дымящихся щей, но напряжение было настолько сильным, что можно было задохнуться. Пока они сидели, шум бури снаружи стал для них странным утешением, напоминанием о том, что сейчас никто не может уйти и никто не может вырваться из паутины, образовавшейся между ними троими. Виктор вошел через мгновение, снял пальто и сел напротив. И его взгляд метался между Еленой и Алексеем, словно оценивая каждое слово, каждый взгляд, и в этот момент Елена осознала правду. Настоящую опасность представлял не шторм снаружи, а здание внутри этих стен. Ночь на улице была темнее обычного, словно метель пыталась целиком поглотить маленькую дачу. Тяжелые снежинки плясали в бледном свете фонаря на веранде, кружась в вихрях, прежде чем упасть на мерзлую землю. Внутри было теплее, но напряжение между Николаем и Анастасией было совсем неутешительным. Анастасия стояла у деревянной оконной рамы, крепко обхватив себя руками не потому, что ей было холодно, а из-за мужчины, стоявшего всего в нескольких шагах от нее. Взгляд Николая был прикован к ней, острый и непроницаемый, тот самый взгляд, который заставлял ее чувствовать себя беззащитной, несмотря на слои шерстяного свитера. «Ты весь день меня избегал», — наконец произнес Николай глубоким голосом, полным контролируемого спокойствия. Анастасия не повернулась к нему. «Я была занята, помогала Ольге с ужином, следила за огнем, проверяла запасы». «Буря не утихает, Николай», — он приближался, ступая медленно, но размеренно. Скрип старого деревянного пола эхом разносился по комнате, и каждый звук сокращал расстояние между ними. «Шторм снаружи», — сказал он, — «но я чувствую, как здесь назревает другая». Она резко вздохнула и, наконец, повернулась к нему. Щеки ее пылали не только от тепла огня. «Ты слишком много думаешь», — прошептала она, хотя голос ее слегка дрожал. Подчеркивание, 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 подчеркивание потянулось тяжело, наполненное тихим потрескиванием горящих поленьев и приглушенным гулом ветра, бьющего по крыше. Взгляд Николая слегка смягчился, давая ей понять, что он не собирается драться, но и не собирался позволить ей уйти от разговора. «Я знаю, тебя что-то беспокоит», — сказал он, наклонив голову. И дело не в снеге. Губы Анастасии приоткрылись, словно она хотела что-то сказать, но слова не вырвались. Она опустила взгляд, мысли лихорадочно метались. Она избегала его не только сегодня, но и с того самого момента, как заметила, насколько опасно они сблизились. Этого не должно было случиться. Ни с ним, ни здесь.
Никогда и так назревало достаточно проблем. А соседи следили за каждым их шагом. Подчеркивание, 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 под дверь внезапно скрипнула, впустив резкий порыв ледяного ветра. Ольга, кузина Николая, вошла с корзиной дров. Она бросила на них обоих быстрый взгляд, почувствовав что-то в воздухе, но промолчала. «Ужин будет готов через 20 минут», — сказала Ольга, стряхивая снег с шарфа. «Если вы закончили обсуждать то, что бы это ни было». Тон ее был небрежным, но взгляд ее задержался на Анастасии на мгновение дольше, чем следовало. Анастасия выдавила улыбку и кивнула. Конечно, когда Ольга вышла из комнаты, Николай подошел еще ближе и понизил голос почти до шепота. «Нам нужно поговорить наедине». Она помедлила, затем медленно кивнула. «После ужина», — сказала она, и ее голос почти заглушил завывание ветра. Ужин на маленькой даче всегда был простым: вареная картошка, черный хлеб, а иногда и рыба, если погода позволяла съездить на замерзшую реку. Однако сегодня вечером метель заперла всех дома, и в воздухе витал запах печеных пирожков с капустой. В камине в гостиной тепло потрескивал огонь, но Анастасия чувствовала, как на краю ее мыслей горит совсем другой жар. Она сидела за длинным деревянным столом рядом с Ольгой, обхватив руками дымящуюся кружку чая. Напротив нее сидел Николай, небрежно облокотившись на стол и время от времени поднимая от тарелки темные глаза, чтобы посмотреть на нее. Воздух между ними был полон невысказанных слов. «Он знает, что я его избегаю», — подумала она, делая глоток, чтобы скрыть неловкость. «И он не позволит мне этого избежать». Ольга бодро рассказывала о силе метели, о том, что жители деревни будут отрезаны от внешнего мира на несколько дней, а может, и на неделю. Но Анастасия почти не слушала, мысли ее все время возвращались к разговору, который Николай настоял провести после ужина. Когда тарелки были убраны, а Ольга извинилась и вышла позаботиться о дровах, Анастасия поняла, что больше медлить нельзя. Она встала из-за стола, нервно разглаживая юбку. Николай молча последовал за ней, бесшумно ступая по старому ковру, пока они не вошли в соседнюю комнату. Эта небольшая гостиная освещалась только камином, отбрасывающим пляшущие тени на стены. Буря снаружи ревела за окнами, но здесь мир казался меньше, интимнее. Анастасия стояла у очага, глядя на пламя, избегая встречаться с ним взглядом. «Ты в последнее время другой», — наконец сказал Николай ровным, но пронзительным тоном. «Тише. Избегаешь меня». «Почему?» Она с трудом сглотнула. «Тебе мерещится?» Его губы изогнулись в легкой понимающей улыбке. «Нет, Анастейша. Я вижу больше, чем ты думаешь». Подчеркивание, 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 повернулась и, наконец, встретилась с ним взглядом. «Тогда скажи мне, что ты видишь?» Он подошел ближе, и отблески огня высветили суровые черты его лица. «Я вижу женщину, которая пытается убедить себя, что ничего не чувствует, хотя на самом деле она чувствует слишком много». У нее перехватило дыхание, и на мгновение единственным звуком был шум бушующей снаружи бури. «Николай», — начала она, но он перебил ее. «Я не прошу тебя сейчас в чем-то признаться. Но я не буду стоять здесь и притворяться, что не замечаю, как ты смотришь на меня, когда думаешь, что я не вижу». Ее щеки вспыхнули. Она ненавидела свою правоту, но еще больше ей не нравилось то, что часть ее хотела услышать и от него больше. Подчеркивание, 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 погромко хлопнул, высекая искру. Она повернулась к огню, крепко обхватив себя руками. «Нельзя так говорить», — пробормотала она. «Почему?» Его голос был тихим, почти дерзким. «Потому что они неправдивы. Или потому что они правдивы». Прежде чем она успела ответить, из кухни раздался голос Ольги. «Анастасия, поможешь мне с чайником?» Ее охватило одновременно облегчение и разочарование.
Она быстро отошла. «Сейчас буду!» — крикнула она и направилась к двери, не оглядываясь, но, уходя, она почувствовала на себе провожающий ее взгляд Николая, пристальный, непроницаемый и опасный. К утру буря утихла. Завывающий ветер, дребезжавший окнами всю ночь, стих, сменившись почти зловещей тишиной. Когда Анастасия проснулась, свет, пробивающийся сквозь шторы, был ослепительно белым. Она накинула тяжелый халат, все еще чувствуя легкую прохладу, витавшую в маленькой спальне, и подошла к окну. Мир снаружи преобразился, словно погребенный под толстым сверкающим покрывалом снега. Деревья прогибались под его тяжестью, и их ветви низко склонялись, словно склонившиеся фигуры. Далекие холмы были почти неотличимы от неба, все сливалось в единое белое пространство. Это захватывало дух, но и создавало ощущение одиночества. Она прижала руку к холодному стеклу. Где-то там, за пределами, был остальной мир, но здесь, в этой глухой деревне, жизнь замерла. Ни поездов, ни карет. Невозможности сбежать. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По кухне Ольга уже встала и тихонько напевала, замешивая тесто. «Доброе утро», — поздоровалась она, не поднимая глаз. «Чудесный день. Может, мужчины расчистят дорогу?» Анастасия едва заметно кивнула, наливая себе чай. Тепло проникло в ее пальцы, но не в мысли. Она все еще думала о разговоре с Николаем у костра и о том, как его взгляд, казалось, разрушил все ее оправдания. Она не увидела его сразу, но почувствовала его еще до того, как услышала его голос. «Ты рано встал», — сказал Николай с порога. Его волосы были слегка влажными, словно он уже был на улице, а пальто было припорошено снегом. В бледном свете, льющемся с крыльца, он казался выше и как-то солиднее. «Я не могла заснуть», — быстро сказала она, отворачиваясь, чтобы отпить чаю. Подчеркивание, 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 по. Блаженно не подозревая о подвохе, улыбнулась. Николай помогал расчищать тропу. Говорит, снег такой глубокий, что в нем корову можно потерять. Николай не отрывал взгляда от Анастасии, кладя перчатки на стол. Пройдут дни, прежде чем главная дорога станет проходимой. Тон его был спокоен, но в глазах мелькал блеск, словно он напоминал ей, что она никуда не денется. Анастасия занялась нарезкой хлеба. «Ну, полагаю, это значит, что нам всем придется застрять вместе. Некоторые могут назвать это судьбой», — тихо сказал он. Она замерла на долю секунды, прежде чем аккуратно сложить ломтики в корзину. «Или несчастье», — возразила она. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Позавтрака они втроем вышли на улицу. Холод ударил ее по лицу, словно пощечина, острый и бодрящий. Снег хрустнул под их сапогами, каждый шаг глубоко проваливался. Дети из соседних домов уже вышли, плотно закутанные в одеяло, едва могли двигаться, бросаясь друг в друга снежками и смеясь. Ольга присоединилась к группе женщин, несущих ведра к замерзшей реке. Николай держался рядом с Анастасией, идя прямо за ней, пока они шли к краю двора. «Ты мне так и не ответил», — тихо сказал он. Она смотрела прямо перед собой. «О чем?» «Знаешь что?» — пробормотал он. «Почему ты меня избегаешь, и почему ты, кажется, не можешь посмотреть мне в глаза дольше секунды?» Подчеркивание, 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 по остановилась и повернулась к нему. «Потому что ты все усложняешь», — сказала она едва громче шепота. «И потому что я не могу позволить себе усложнять». Его взгляд встретился с ее взглядом, холодный воздух между ними почти потрескивал. «Может быть, сложность — это именно то, что тебе нужно». Какое-то мгновение они просто стояли, слыша лишь далекие крики детей и приглушенный стук снега, падающего с ветки дерева.
Затем Ольга позвала с реки, разрушив чары. Анастасия отвернулась, сердце ее колотилось, и она пошла на голос Ольги. Но даже на ходу она чувствовала его взгляд на своей спине, пристальный, неотступный и полный невысказанных обещаний. В тот вечер деревня казалась тише, чем когда-либо. Даже собаки перестали лаять, словно глубокий снег поглотил все звуки. В небольшом деревянном доме пахло ржаным хлебом и легким, уютным ароматом сосны от огня. Анастасия сидела у печи, штопая одну из своих шерстяных шалей. Игла двигалась машинально, но мысли ее были далеко от работы. Буря, возможно, и прошла, но внутри нее что-то все еще тревожилось. Она все еще слышала эхо голоса Николая, звучавшего с того дня, тихого и ровного, каждое слово которого глубоко западало в ее мыслях. Подчеркивание, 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 ушла к своей кузине, живущей через дорогу, оставив Анастасию одну в доме. Огонь в камине тихо потрескивал, отбрасывая мерцающие тени на стены. Она подумала пойти к себе в комнату, но тепло здесь было слишком манящим. В дверь постучали 3 решительных, размеренных удара. Она знала, кто это будет, и еще до того, как открыла. Николай стоял, снег все еще лип к его ботинкам, холодный воздух кружился вокруг него. Он медленно снял шляпу, стряхивая несколько снежинок с темных волос. «Ты один», — сказал он, и это было скорее утверждение, чем вопрос. Она неохотно отошла в сторону. «Ольга скоро вернется». «Я не останусь надолго», — пробормотал он, входя в теплое сияние комнаты. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Подошел ближе к огню, протягивая руки к теплу. «Странно», — тихо сказал он. Снег прекратился, но теперь он сильнее. Она с любопытством посмотрела на него. Тяжелее. Он взглянул на нее, и отблески огня отразились в его глазах. Да. Как будто тишина говорит больше, чем буря. У нее слегка перехватило дыхание. Она не знала почему, но теперь быть с ним наедине было по-другому, более опасно, более хрупко. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Заметил шаль у нее на коленях. «У тебя золотые руки», — тихо произнес он, и слова повисли в воздухе на мгновение дольше, чем следовало. Она тихо и нервно рассмеялась. «Просто штопка. Ничего особенного». «Я не согласен», — сказал он тихо. Именно мелочи не дают жизни развалиться. То, как он это сказал, заставило ее подумать, что он уже не говорит о ткани. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По время они молчали. Единственным звуком было медленное, ритмичное тиканье старых настенных часов. Затем, не отрывая взгляда, Николай сделал шаг вперед. «Ты от чего-то убегаешь», — сказал он, его голос был едва громче шепота. Она покачала головой. «Ты меня не знаешь». «Может, и нет», — признал он, «но я знаю этот взгляд. Я видел его раньше, в зеркале. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Под чем она успела ответить, порыв ветра затряс ставни, заставив ее вздрогнуть. Он инстинктивно протянул руку, коснувшись ее руки, чтобы поддержать. Это было легкое прикосновение, но оно пронзило ее насквозь. На мгновение они оказались слишком близко. Его взгляд на мгновение скользнул по ее губам, а затем снова вернулся к глазам. Затем, словно почувствовав, что они зашли слишком далеко, Анастасия отстранилась, и ее голос слегка дрожал. «Ольга вернется с минуты на минуту». Николай стиснул зубы, но кивнул. Он взял шляпу и надел ее. «Спокойной ночи, Анастасия», — сказал он, и в его голосе прозвучало что-то невысказанное, что-то, что будет звучать еще долго после того, как его не станет. Она не ответила, лишь смотрела,
как он шагнул в снежную ночь и как дверь тихо закрылась за ним. К ночи ветер на улице снова усилился, хотя это была не буря, а лишь беспокойный шепот, царапавший стены старого деревянного дома. Анастасия сидела на краю кровати, и ее шерстяные носки терлись о выцветший ковер. Маленькая керосиновая лампа на тусклом золотистом свете на тумбочке казалась темнее, чем была на самом деле, ведь она уже должна была спать. Ольга уже тихонько посапывала в соседней комнате. Но мысли Анастасии были далеки от покоя. Подчеркивание, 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 подчеркивание по все время прокручивала в голове тот момент в гостиной, когда пальцы Николая коснулись ее руки. Ничего особенного, небрежное, инстинктивное прикосновение, но оно выбило ее из колеи гораздо сильнее, чем она готова была признать. Она поплотнее закуталась в шаль, словно это могло защитить ее от воспоминаний, почему она позволила ему вот так залезть ей в голову. Она едва его знала. Он был просто соседом из той же деревни, к которому ей следовало относиться с вежливой дистанцией, и все же. Звук его голоса продолжал звучать. Подчеркивание, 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 подчеркивание. В печи уже почти догорал, но сквозь маленькую железную решетку все еще пробивалось слабое красное свечение. Она встала, пересекла комнату, чтобы разжечь огонь, но, наклонившись, услышала что-то, приглушенный звук, далекий, но нарочитый. Она замерла, это был не скрип дерева и не свист ветра. Это был стук. Медленный. Осторожный. 3 тихих удара. Едва слышных. Сердце ее колотилось в груди. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Потихо пересекла комнату, прижав ухо к деревянной раме входной двери. Ничего. Просто тишина. Она сказала себе, что это просто померещилось. После долгого дня разум ее разыгрался. Но потом она увидела это. Сквозь маленькое окошко над задвижкой на снегу двигалась тень. На мгновение ей показалось, что это Николай. Рост, неподвижность — все совпадало. Но прежде чем она успела убедиться, тень исчезла, растворившись в темноте. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Постояла несколько секунд, не зная, открыть дверь или отступить. В конце концов, она плотнее задвинула щеколду и отступила назад. Но эта встреча, реальная или воображаемая, не дала ей покоя. Она вернулась в постель, легла, но не смогла сомкнуть глаз. Каждый звук в доме, казалось, усилился: треск остывающей печи, далекий стон деревянных балок, слабое шуршание ветра в окнах. Ее мысли снова вернулись к Николаю. Был ли он у двери? И если да, почему он молчал? Подчеркивание, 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 подчеркивание. Не давали ей покоя. Она перевернулась на бок, глядя на тусклый свет лампы, и вдруг осознала нечто неожиданное. Ей хотелось, чтобы это был он. Одна эта мысль напугала ее больше, чем тень снаружи. Снег за окном слабо блестел в лунном свете. Где-то за пределами тишины она представила, как он возвращается к своему дому, тихонько хрустя льдом, и мысли его так же спутаны, как и ее. Она не знала, что принесет ей следующий день, но у нее было предчувствие, что молчание между ними будет становиться все тяжелее, пока кто-то из них не нарушит его. Утро наступало медленно и бледно, словно само солнце не спешило просыпаться. Тонкая пленка инея покрывала окна, отчего мир за окном казался размытой картиной за стеклом. Анастасия встала перед Ольгой, старые половицы скрипели под ее осторожными шагами. Ей хотелось тишины перед началом дня, времени собраться с мыслями, отогнать странное беспокойство прошедшей ночи. Она небрежно повязала шарф вокруг головы, надела ботинки и вышла на улицу. Резкий и чистый воздух сразу же обжег ей щеки.
Дыхание поднималось маленькими белыми облачками. Подчеркивание, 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 была уже на полпути к поленнице. Когда увидела его, Николай стоял у забора между их домами, небрежно опираясь руками в перчатках на деревянные перекладины. Его темное пальто сливалось с фоном, но лицо, обрамленное бледным светом, резко выделялось. На секунду она подумала сделать вид, что не замечает его. Но он заговорил первым. «Опять рано встала, Анастасия». Его голос легко разносился в тишине. Она кивнула, стараясь сохранить нейтральное выражение лица. «Кто-то должен поддерживать работу печи». Легкая улыбка тронула его губы. «А я-то думал, ты просто любишь тихие утра». Подчеркивание, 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 помедленно подошла к нему, сохраняя удобное расстояние. «А ты? Здесь без топора, без дров. Просто стоишь». Он слегка пожал плечами. «Может быть, я чего-то жду, или кого-то». У нее перехватило дыхание так слабо, что она сомневалась, что он это заметил. «Вот именно. Мэ-мэ». Он задержал на ней взгляд на мгновение дольше, чем было бы принято вежливо. «Может быть, я просто хотел посмотреть, покраснеют ли твои щеки от мороза, как я себе представлял». Она ответила не сразу. Вместо этого она наклонилась, чтобы поднять полено из кучи, и с нарочитой осторожностью стряхнула с него снег. «У тебя богатое воображение, Николай. А ты, тихо сказал он, лучше всех, кого я встречал, умеешь избегать вопросов». Подчеркивание, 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 подчеркивание постояли, и молчание между ними было долгим и теплым, несмотря на холодный воздух. Где-то вдали залаяла собака, разрушив чары. Анастасия выпрямилась, заправив выбившуюся прядь волос под шарф. «Мне нужно вернуться, пока печь не погасла. «Конечно», — ответил он ровным голосом, хотя в нем все еще слышалось что-то невысказанное. «Но, может быть, позже мы могли бы выпить чаю. Если позволит погода». Она помедлила всего лишь на мгновение, прежде чем кивнуть. Возможно, возвращаясь к двери, она чувствовала, как его взгляд следует за ней, и хотя она приказала себе этого не делать, она позволила едва заметной улыбке коснуться ее губ. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По тепло дома казалось тяжелее обычного. Она поставила дрова рядом с печкой, но руки ее были уже не такими твердыми, как прежде. Тень у двери вчера вечером, его слова сегодня утром. Было ли это совпадением или чем-то гораздо более преднамеренным? Она знала, что этой зимой речь идет не только о выживании в холоде. Послеполуденный свет в Петрограде был тусклым, почти не желавшим светить. Крупные снежинки лениво кружились за окном гостиной Анастасии. Она вязала почти час, хотя ее мысли были далеко не о шарфе, лежавшем у нее на коленях. Время от времени ее взгляд устремлялся в сторону тропинки, ведущей к дому соседа, к дому Николая. Она убеждала себя, что не ждет. Она убеждала себя, что ей просто интересно, выпадет ли снег, усилится ли ветер. Но когда раздался стук, резкий, преднамеренный, ее руки замерли на середине стежка. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Открыла дверь и увидела Николая, стоящего в припорошенном снегом пальто и держащего в руках небольшой эмалированный чайник. «Я подумал», — небрежно сказал он, «что раз уж ты поддерживаешь печь, то я мог бы, по крайней мере, принести чай». Ее взгляд переместился с чайника на его лицо. «Ты ради этого проделал весь этот путь сквозь снег?» «Не только для этого».
Уголки его губ дрогнули в полуулыбке. «Можно войти». Тепло дома окутало его, когда он вошел, отряхивая снег с плеч. Анастасия взяла чайник и поставила его возле печки, от которой поднимался слабый пар. «Садитесь», — сказала она, указывая на стол. «Я принесу чашки», — он послушался, обведя взглядом маленькую, опрятную комнату. «Ты делаешь это место теплее, чем большинство других». Редкость в такие зимы, она разлила чай по 2 фарфоровым чашкам, и в воздухе витал легкий аромат черной смородины. «Дело не в тепле, Николай. Редкость в компании. Подчеркивание, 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 подчеркивание посидели друг напротив друга, обхватив теплые чашки. Несколько мгновений было слышно лишь тихое дуновение ветра о стены. «Знаешь», — начал он, — «люди в этой деревне, они разговаривают». «Люди всегда болтают», — ответила она, не отрывая глаз от чая. «Да. Но в последнее время я слышу свое имя рядом с твоим». Его голос был тихим, размеренным, словно он проверял ее реакцию, и наконец ее взгляд упал на него. «И что ты им говоришь?» «Я говорю», — пробормотал он, — «что зима — долгая пора. И люди будут придумывать истории, чтобы согреться». Подчеркивание, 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 не ответила. Вместо этого она медленно отпила чай, чувствуя, как его жар обжигает горло, его взгляд не отрывался от нее, не мигая, не отрываясь. «Ты не такая, как все здесь, Анастейша. Ты держишь свои мысли при себе. Интересно, что бы тебе пришлось сделать, чтобы поделиться ими?» Ее губы слегка изогнулись, хотя трудно было понять, было ли это весельем или предостережением. «Осторожно, Николай. Любопытство может быть опасным в таком маленьком месте. Мне приходилось сталкиваться и с более серьезными опасностями», — тихо сказал он, и ни одна из них не была столь интригующей. Подчеркивание, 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 подчеркивание потрескивал. Снаружи падал все сильнее снег, заглушая мир за стенами. Анастасия поставила чашку, слегка откинувшись назад. «Тебе стоит допить чай, пока он не остыл». «А если я это сделаю?» — спросил он, слегка наклонившись вперед. «Ты отправишь меня обратно в бурю или дашь мне причину остаться?» Воздух между ними сгустился, став теплее, чем могла создать печка. Долгое время они не двигались, где-то в глубине души Анастасия знала, что с каждым подобным разговором грань между осторожностью и искушением становится все тоньше, а зима только началась, на следующее утро в деревне казалось еще тише обычного. Снег толстым слоем лежал на крышах домов, каждая ветка гнулась под его тяжестью. Слышался лишь скрип дерева, когда холод все крепче сковывал дома. Анастасия нарезала овощи для супа. Когда услышала снаружи шаги, медленные, размеренные, хруст снега, она замерла. Дело было не в походке Николая. Этот ритм она выучила за последние недели. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По мгновение раздался стук. 3 коротких удара. Открыв дверь, она увидела Ольгу Петровну, завернутую в толстую коричневую шаль. Ее проницательный взгляд окинул каждый дюйм Анастасии, прежде чем поприветствовать ее. «Доброе утро», — вежливо сказала Анастасия. «Доброе утро», — ответила Ольга отрывисто. Она подошла ближе, понизив голос, словно сам снег мог ее подслушивать. «Говорят, ты развлекаешь гостей по вечерам». Подчеркивание, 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 подчеркивание. По Анастасии сжали край двери. Компания. Ты знаешь, о ком я говорю? Губы Ольги изогнулись в тонкой, понимающей улыбке. О соседе. Николае. Том, кто держался особняком до сих пор. Анастасия говорила ровным голосом. Зимой люди много чего говорят.
Скука, жестокий хозяин. Ольга склонила голову. Скука — это не то, что я чувствую в воздухе. Будь осторожна, Анастасия. Такие мужчины носят в себе бури. А буря не уходит тихо. Прежде чем Анастасия успела ответить, Ольга повернулась и пошла прочь, и ее ботинки хрустнули по снегу. Ее фигура слилась с белизной. Подчеркивание, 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 закрыла дверь и на мгновение прислонилась к ней. Сердцебиение ее было быстрее, чем ей хотелось признать. Она попыталась вернуться к разделочной доске, но мысли не желали утихомириваться. Николай был прав, люди судачили. И вот теперь сплетни дошли прямо до ее дома. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Николай появился снова. Со снегом в волосах и легкой улыбкой на губах. «Вы выглядите обеспокоенным», — сказал он, как только вошел внутрь. «Сегодня ко мне приходила Ольга Петровна», — ответила она небрежным тоном. Она хотела дать совет. Он выгнул бровь. «Дай угадаю», она посоветовала держаться от меня подальше. Анастасия встретилась с ним взглядом. Она сказала, что буре следует за тобой. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По время он молчал. Затем подошел ближе и понизил голос. Она не ошибается. У нее перехватило дыхание, хотя выражение лица оставалось спокойным. И все же ты продолжаешь стучаться в мою дверь. Он слабо улыбнулся. Я никогда не утверждал, что избегаю неприятностей. Я лишь говорил, что тщательно их выбираю. Между ними повисло тяжелое, напряженное молчание. На улице снова разразилась метель, ветер, словно беспокойный дух, бил в окна. Когда завыл ветер, она посмотрела на дверь. «В такую погоду ты не доберешься домой», — тихо сказала она. Николай не отрывал от нее взгляда. «Ты предлагаешь мне убежище, Анастасия». Ее ответ задержался, не потому, что она этого не знала, а потому, что знала, и это было опасно. Буря завыла громче, как будто сама природа навязывала ей свой выбор. Снежная буря снаружи разыгралась свирепее, молотя по деревянным стенам, словно тысячи нетерпеливых кулаков. Тусклый свет единственной масляной лампы мерцал при каждом порыве ветра, отбрасывая на стены движущиеся тени. Анастасия подбросила в печь еще одно полено. Пламя поднялось выше, распространяя по комнате теплый оранжевый свет. Николай стоял у окна, наблюдая за бурей. Его широкие плечи были напряжены под толстым шерстяным свитером. Снег все еще упрямо держался на его темных волосах, медленно тая и сползая за воротник. «Ты простудишься, если будешь там стоять», — сказала она тише, чем хотела. Он не обернулся. Я стоял и в более холодные ночи. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По мгновение они молчали. Завыла буря. Где-то далеко хлопнула ставня о стену, затем наступила тишина, и снова поднялся ветер. Наконец Николай повернулся к ней. В его серых, пронзительных глазах, казалось, таилось что-то недосказанное. «Ты не ответила на мой вопрос», — сказал он. Она сделала вид, что не знает. «Какой вопрос?» Он подошел к ней, медленно и размеренно. «Предлагаешь ли ты мне убежище сегодня ночью, или просто доброту, которая заканчивается у двери?» Подчеркивание, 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 подчеркивание. По нее сжалось горло. Сквозь шум бури она слышала биение собственного сердца. «Тебе не следует здесь быть», — прошептала она, хотя тело ее не двигалось с места. «И все же», — тихо ответил он, — «это так», ведь он был уже достаточно близко, чтобы она могла чувствовать исходящее от него тепло, которое не имело никакого отношения к огню. Его запах дыма и инея витал в воздухе между ними.
Подчеркивание, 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 порезко отвернулась. Взяла чашку, чтобы налить чай, но руки ее дрожали. Горячая жидкость опасно бурлила у края. Тебе нужно посидеть. Погреться. Николай послушался, опустился на стул у печки. Он следил взглядом за каждым ее движением, словно запоминая изгиб ее шеи. Легкое дрожание пальцев, подчеркивание, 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 подчеркивание проходили в тишине, нарушаемой лишь потрескиванием огня и завыванием ветра снаружи. Затем Николай заговорил, и его тон стал мягче. В городе, до того, как я приехал сюда, я совершал ошибки. Некоторые из них я не могу исправить. Некоторые даже не буду пытаться. Но он пристально посмотрел на нее, это как будто то, что я не хочу портить, а губы Анастасии приоткрылись, но слов не было. Она ненавидела, как его голос проникал ей под кожу, как он сдавливал ей грудь. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Сильный порыв ветра сотряс дверь. Инстинктивно она двинулась к ней, проверяя защелку. Когда она обернулась, он стоял прямо за ней. Какое-то мгновение они просто смотрели друг на друга, достаточно близко, чтобы слышать дыхание друг друга и видеть слабое отражение огня в их глазах. Снаружи ревела буря. Но в этой крошечной комнате мир казался до невозможности тихим. Подчеркивание, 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 наклонился к ней. Не настолько, чтобы коснуться, но достаточно близко, чтобы она почувствовала его слова на своей коже. «Мне не нужен ответ сегодня вечером», — пробормотал он. «Но он мне скоро понадобится». Прежде чем она успела что-либо сказать, он отступил назад и вернулся на свое место, как будто ничего не произошло, оставив ее стоять у двери, все еще хранящую тепло его близости. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По ту ночь никто из них толком не спал. Ветер ревел. Огонь догорал. И между ними лежала невысказанная правда, громче любой бури. Утро медленно наступало, бледный свет озарял горизонт. Буря утихла, но толстый слой снега окутывал деревню, заглушая все звуки. Анастасия проснулась рано, и ее дыхание клубилось в холодной комнате легкими облачками. Ночью погасла печь, и воздух обжигал кожу. Она закуталась в шерстяную шаль, тихо ступая по скрипучему полу. Николай все еще лежал там, растянувшись на небольшой деревянной скамейке у огня. Его рука была прижата к лбу, дыхание было глубоким, почти спокойным. В мерцании догорающих углей он совсем не походил на человека, который говорил с такой тихой и напряженной силой прошлой ночью. На мгновение она позволила себе по-настоящему взглянуть на него. На легкую щетину на подбородке, на небольшой шрам возле брови, на то, как его рука слегка согнулась, словно держала что-то невидимое. Она встряхнулась. «Не начинай», — подумала она. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По улице снег хрустел под ее сапогами, пока она шла к колодцу. Холод обжигал ее щеки, окрашивая их в густой румянец. В деревне было тихо, если не считать нескольких фигурок, пробиравшихся по снегу с вязанками дров, но когда она подтянула ведро, то заметила поблизости двух женщин, Марию Ивановну и Татьяну Сергеевну, которые наклонились к ней, что-то шептали, их взгляды то в ее сторону, то в сторону. Анастасия сделала вид, что не заметила этого. Но грудь ее сжалась. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Она вернулась к двери. Николай уже проснулся и надевал пальто. «Уже уходишь?» — спросила она, удивленная болью в голосе. «Недалеко», — сказал он. «Но мне нужно кое-кого увидеть, пока дороги снова не перекрыли». Она нахмурилась. «Кто?»
Он замялся чуть дольше, чем следовало. Старый, знакомый. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Позавтракали почти молча, черный хлеб, сыр и чай. Но она чувствовала что-то в воздухе, словно тяжесть перед бурей. Прежде чем выйти, он остановился у двери. «Не открывайте сегодня незнакомцам», — сказал он. «Не все в этой деревне желают вам добра», — Почкана нахмурилась. «О чем ты говоришь?» Он едва заметно улыбнулся. «Просто держи дверь запертой. Подчеркивание, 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 подчеркивание по несколько часов. Но он не вернулся. Анастасия занялась шитьем, и ритмичные движения не давали мыслям уходить слишком далеко. Но к середине дня в дверь постучали. Не тот твердый, привычный стук Николая, этот был мягче, нерешительнее. Она открыла и увидела незнакомого мужчину, высокого, чисто выбритого, в меховой шапке, низко надвинутой на лоб. Пальто было припорошено снегом, руки в перчатках сложены на груди. «Анастасия Ивановна?» — вежливо спросил он. «Да. Я здесь по поручению человека, который очень обеспокоен вашей безопасностью», — сказал он тихо. «Можно войти?» Подчеркивание, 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 подчеркивание по в его тоне насторожило ее. Первым ее порывом было отказаться, но то, как он стоял, спокойно, терпеливо, почти слишком терпеливо, заставило ее почувствовать себя в ловушке. Прежде чем она успела принять решение, его взгляд скользнул мимо нее, осматривая маленькую комнату, словно ища кого-то, и тут ее осенило. Он ищет Николая. Подчеркивание, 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 подчеркивание. По улице снова начал падать снег, мягкий, но ровный. Сердце Анастасии колотилось. Она крепче вцепилась в дверной косяк. «Думаю, тебе пора уходить», — твердо сказала она. Губы мужчины изогнулись в вежливой улыбке, но глаз она не коснулась. Пока. Но передайте Николаю Викторовичу, что Дмитрий знает, где его найти», не сказав больше ни слова. Он шагнул обратно в снег и исчез между покрытыми белыми крышами домиками. Подчеркивание, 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 подчеркивание по Николай. Наконец вернулся в сумерках, его лицо было бледным, челюсти сжаты. «Кто-нибудь приходил?» Сразу спросил он. Она помедлила, затем кивнула. «Мужчина. Сказал, что его зовут Дмитрий. Сказал, он знает, где тебя найти». Николай долго молчал. Затем он медленно выдохнул, потирая виски. И так началось. У Анастасии скрутило живот. Что началось? Его взгляд встретился с ее взглядом, затененным и непроницаемым. Та часть моего прошлого, которая, как я надеялся, никогда не доберется сюда. В печи потрескивал огонь, но это не помогало прогнать повисшую в комнате прохладу. Анастасия сидела за маленьким столиком, обхватив руками дымящуюся кружку чая, и наблюдала, как Николай расхаживал взад-вперед, словно волк в клетке. Он не снял пальто и перчатки. В его ботинках все еще лежали комья снега, оставляя мокрые следы на деревянном полу. «Тебе следует сесть», — тихо сказала она. «Не могу», — ответил он. Голос его был резким, но тихим, словно его подслушивали даже стены. Подчеркивание, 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 подчеркивание. Рассматривала его в мерцающем свете камина. Это был уже не тот спокойный, дразнящий мужчина, к которому она привыкла за последние дни. Его взгляд стал жестче, движение напряженнее. «Кто он, Николай?» Наконец спросила она. «Это Дмитрий». Он долго не отвечал. Затем, вздохнув, словно признавая поражение, он сел напротив нее.
Я же сказал, что приехал сюда по работе, медленно начал он. Это правда. Но я не сказал тебе всей правды. Я не просто искал уединения. Я прятался, ее пальцы сжали кружку. От Дмитрия. Подчеркивание, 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 невесело усмехнулся. Когда-то он был моим самым близким другом. Мы служили вместе, еще когда я носил форму. Ты служил в армии. Не совсем та служба, о которой читаешь в учебниках. Его взгляд стал отстраненным, затененным. Мы не были солдатами в обычном смысле. Наша работа приводила нас в разные места. В опасные места. И иногда нам приходилось делать то, о чем потом не вспоминаешь. Анастасия почувствовала, как в животе образовался холодный узел. Что случилось? Подчеркивание, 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 по взгляд остановился на ней. Нас послали на задание. Там были деньги, больше, чем мы когда-либо видели. Дмитрий хотел их оставить. Я не захотела. Я ушла, но сначала убедилась, что деньги вернутся тем, кому они принадлежали. Он так мне этого и не простил. И вот он здесь, пробормотала она. Да. Значит, он искал меня очень долго. Подчеркивание, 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 по на улице начал усиливаться, слабо свистя сквозь щели в ставнях. Анастасия почувствовала, как по спине пробежала дрожь, никак не связанная с холодом. «Чего он теперь хочет?» — спросила она. «Месть», — просто ответил Николай. Или, может быть, чтобы закончить то, что, по его мнению, я испортил, ее пульс участился. А я? Какое место во всем этом занимаю я? Он сжал челюсти. Ты этого не сделаешь. Вот почему тебе нужно быть осторожнее. Я не хочу, чтобы он видел в тебе рычаг давления. Подчеркивание, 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 хотела возразить, сказать ему, что может справиться сама, но в выражении его лица было что-то, редкий проблеск страха, что заставило ее промолчать. В печи зашевелилось полено, и в дымоход вылетел сноп искр. «Я буду сторожить сегодня ночью», — сказал Николай, снова вставая. «Запри дверь изнутри. Если что-нибудь услышишь, что угодно, не открывай. Даже мне, пока я не позову тебя по имени». Подчеркивание, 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 подчеркивание. По часов спустя Анастасия лежала в постели, глядя в потолок и прислушиваясь к тихому скрипу половиц под ногами Николая. Вернулась буря, дребезжа ставнями и покрывая деревню толстым слоем снега. Когда она уже начала погружаться в беспокойный сон, она услышала это 3 медленных, размеренных стука во входную дверь. Она замерла, и тут снаружи раздался голос. «Анастасия, это я, впусти меня». Это был голос Николая, но что-то в тоне было не так.